Здравствуйте! Сегодня мы создаем новую полигональную сцену с импортом готовых объектов. Для начала мы должны создать ландшафт. Для этого мы удаляем камеру, куб и свет. И добавляем цилиндр. Это будет трава. Переносим наш объект и добавляем модификатор упрощения на 0,3. После этого сплющиваем нашу траву. Не забываем применить модификатор. После этого мы добавляем материал, изменяем название и добавляем зеленый цвет. После этого создаем второй цилиндр, который у нас будет называться Земля. Также изменяем размер и тоже немного сплющиваем. После этого добавляем модификатор упрощения на 0,4. Применяем и выравниваем нашу землю, чтобы она сходила в траву. После этого переходим в режим редактирования и разрезаем нижнюю грань ножом на несколько линий. Не забываем нажимать Enter. Далее изменяем рельеф земли, выбирая точки и поднимая или опуская их. Также мы можем изменить точки внутри нашей земли. После этого мы создаем цвет земли, также изменив название материала и поменяв цвет на коричневый. Далее увеличиваем шероховатость на максимум и полностью убираем блик. Наш ландшафт готов. Теперь мы приступаем к экспорту и импорту готовых объектов, первым из которых будет костер. Мы заходим в файл, выбираем пункт «Экспортировать» и подпункт FBX. В нужную нам папку сохраняем объект и, переходя к сцене и в объектный режим, импортируем его также в FBX формате. Находим нужную нам папку и выбираем объект. Также уменьшаем его до нужных нам размеров. Перемещаем. И удаляем ненужные нам объекты. Это трава 0,1, область дыма и огонь. После этого создаем экосферу, которая будет огнем нашего костра. Уменьшаем ее и перемещаем на вершину бревен. Дальше переходим в режим редактирования и немного поднимаем точки верхней окружности нашей сферы, чтобы придать ей форму огня.
Немного подравниваем и, перейдя обратно в объектный режим, добавляем цвет, изменив материал на огонь. Также изменим название объекта и добавив рыжий цвет. При этом все 3 пункта мы ставим на максимум. Итак, вторым объектом нашей сцены будет мельница. Мы также открываем готовый объект, переходим в пункт «Экспортировать», FBX, сохраняем в ту же папку и уже в файле сцены импортируем его. Также в области изменяем размеры и перемещаем по нашему сцене. Также повернем и немного придвинем. Последним объектом, который мы добавим в нашу сцену, будет дерево. Созданное нами дерево ранее было слишком сложным, поэтому мы делаем его упрощенную версию. Для этого добавляем куб, мешаем его и переносим его за сцену, чтобы легче было создать дерево. В режиме редактирования объединяем вершины в центре и с помощью клавиши E создаем сначала ствол, а потом и ветки нашего дерева. Лучше всего делать ветки одной длины, чтобы потом на них удобнее вставала листва нашего дерева. Вот мы создали скелет дерева и добавляем модификатор скелетная оболочка. Также не забываем его применить в объектном режиме. Переименуем наш объект дерева и в материал. Сначала изменив имя. Добавляем коричневый цвет. Также изменив шероховатость на максимум и уменьшив блик. После этого добавляем экосферу, мешаем ее, это будет наша листва, и перемещаем к верхушкам наших веток. После этого масштабируем так, как нам будет нужно, растягиваем, увеличиваем. После создания мы добавляем модификатор вращения, ставим его на 0,7, точнее 0,6, применяем его и изменяем название на листву. Также добавляем цвет, изменив название материала. Это будет зеленый. После этого выбираем нашу листву и дерево и объединяем их. Теперь мы можем изменить их в размере и переместить на нашу сцену. Все, наша лоу-поли сцена готова.